Привет, с вами Вася Крыльцов. В сегодняшнем видео мы будем идти на море. Это видео просто как я иду на море. Тут мы спускаемся. Просто опять надо против солнца идти. Вот так, например. Идем. У нас затемно там, это. О, кошка заорала как. Или это кто? Попугай? Такой. Ну, короче, мы увидимся, когда мы подойдем к бережку уже. Короче, мы подошли, и вот море. Вот море. Ну, мы сейчас подойдем поближе. И увидимся через раз, два, три. Вот мы подходим. Вот тут обвал. Ну, не обвал, а просто типа лестница. Сейчас по камням пройдемся. Лестница. Берег. Плаваем. Вон море, купаются люди. Тут речушка обычная. Вон она, как вы видите. Так что всем пока. С вами был Вася Крыльцов. Всем пока.